Она умеет, там, она умеет там не только песни петь, не только, песни песни песни, песни, не только маршировать, а насколько, а насколько она готова к современной войне. войне Украинская армия сегодня лучшая в Европе, войне, с ней войне, по ее боевому боку справиться, справиться довольно трудно. трудно поэтому, поэтому э, если, если просто превратить, превратить всех корейцев в материал для мясных штурмов, штурмов тогда, тогда, наверное, да. Но с, но, с другой стороны, отдельные российские политологи, политологи 좁, и маразматики, это, в общем, уже синонимы, говорят, что говорят, как что, раз мы можем помочь Ким Чен с боевым обучением его армии. армии. Да, а наверное, такие виды имеются, его, армии. Да, армии. А такие такие имеются но, как вы понимаете, Украину этим сейчас запугать сложно. Украина сейчас пребывает уже в том состоянии, как бы посмертно, когда запугать ее нельзя уже ничем. Она для себя уже решила. Или победим, или умрем. Никакого но нон-дата. Стал быть, и думаю, что отважные северокорейские, северокорейские спецназовцы не представляют для сегодняшней Украины сколько-нибудь сколько экзистенциальной угрозы.